красной и самой бесконечной той войне. Где смерть ходила вслед за славой, где год за 10 был вполне. А той, отечественной, страшной, где жизнь была ценой в пустяк. Мужчины погибали наши, а иногда за просто так. Потом, конечно, были войны, но всех их не сравнишь с одной. Так будем памяти достойны, оплачены такой ценой. Если говорят победа, то никогда не забывай. Про ту войну, про кровь, про деда, про самый долгожданный май. Я помню. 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 Красота. Михалыч, как думаешь, помнят? Помнят.